В сегодняшнем ролике рассмотрим еще одно решение для записи и стримов музыкальных джемов. Подобные вещи были у Roland, у Tascam, Zoom, у Mackie. Сегодня у нас фирма Joya. До этого с ними я был знаком только по каким-то гитарным примочкам. Достаточно интересно увидеть этот бренд на устройстве, так или иначе связанном с Pro Audio. Давайте вместе смотреть, слушать и разбираться в том, что у нас присутствует на этом самом девайсе. Друзья, здравствуйте и добро пожаловать на канал «Давай запишем». Здесь мы с вами общаемся на тему Pro Audio. Итак, Joyo MoMix — это внешний аудиоинтерфейс и микшерный пульт в одном флаконе. Здесь мы с вами собираем стереосумму из устройств, которые у нас подключены напрямую к входам. И эту самую сумму мы можем отправлять либо на запись, либо на прямую трансляцию. Как все это работает, я думаю, будет логично начать наш с вами разговор с устройств, которые мы сюда можем подключить. Ну а по ходу рассмотрим мы разъемы на вход и разъемы на выход. Итак, прежде всего, в этом ролике мы пользуемся петличным микрофоном. В дальнейшем мы проведем немножко тестирований дополнительных на других микрофонах. Послушаем широкомембранный конденсаторный микрофон и динамический катушечный ручной микрофон. Сейчас же вы слышите звук петлички. Для ее работы нам нужно фантомное питание. Оно здесь имеется. Вот зажата кнопка. И сам XLR Pro от нашей петлички подключен в микрофонный канал. Это комбинированный разъем, в частности, сюда можно подключать XLR и TRS-провод. Допустим, у нас подключен XLR-провод, идет фантомное питание, все по стандарту. Усиление максимальное у микрофонного предусилителя, который установлен здесь, 45 дБ. Хватит ли этого для динамического микрофона или нет, мы с вами поймем чуточку попозже, когда перейдем все-таки к тестам. По индикации, здесь же, я думаю, сразу же стоит сказать по поводу индикации, потому что она здесь многоцелевая. Во-первых, она показывает, подключенная у нас фантомка или нет. То есть даже несмотря на то, что здесь можно заметить вот такую выступающую часть, и можно по ее утопленности, в принципе, понять, подаете вы поляризующее напряжение или не подаете. Здесь имеется индикация цветом, и когда мы перейдем на динамический микрофон, вы это сразу же сами увидите, потому что лампочка поменяет свою окраску. Также эта лампочка отвечает за индикацию по перегрузке. Допустим, если вы сейчас зажмете свои ушки, я постараюсь перегрузить. Эй, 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 эй! Видите, да, она загоралась красненьким ненадолго. Это значит, что вы перегружаете. Если вы видите здесь красный свет, старайтесь сделать усиление по входу поменьше. Я крутил эту ручку, и неспроста. Это как раз-таки усиление для микрофонного канала. И здесь у нас имеется 3 ручки. Это инструментальное усиление стереоинструментального канала и еще одно инструментальное усиление, но для канала под гитары и басы. Перейдем на инструментальный канал, потому что, мне кажется, это тоже достаточно интересная тема. Разъемы по входу у нас вынесены сбоку устройства. Есть стереоканал. Я напомню, что вот эта ручка отвечает за стереоканал. Сюда мы будем подключать, ну, например, клавиши в стерео, например, выход с каких-нибудь драм-машин. У нас есть возможность как стереоподключения, так и моноподключения. Напоминаю, что, как и в большинстве профессиональных устройств, если мы хотим с вами использовать стереоканал в качестве моноканала, то занимаем только левую сторону, и автоматически этот канал у нас схлопывается и работает в монорежиме. Например, сюда можно подключить дополнительный микрофонный предусилитель, завести его в моноканал, и таким образом на 2 ручках у нас с вами будут сразу 2 микрофона, что тоже достаточно удобно, если вы стримите какую-нибудь историю, связанную с подкастами. Инструментальный канал, второй моно, который для гитары и для баса рассчитан для инструментальных же подключений прямо в линию. Вы можете взять бас-гитару, вы можете взять электрогитару, вы можете взять, например, акустику, подключиться в линию, и эта ручка настроить приемлемый уровень. И ваш инструмент будет звучать вполне себе, потому что этот вход специально спроектирован для подобных подключений. Давайте с вами переместимся на другой бок, и здесь еще одна пачка разъемов и даже какие-то переключатели с интересными функциями, но до них мы с вами еще доберемся. Итак, линейные разъемы, обозначенные цифрами 1 и 2. Можно было бы предположить, что это общий стереовход, лево и право, разнесенное на 2 разъема, но на самом деле оба разъема у нас имеют форм-фактор стерео, то есть
первый разъем мы с вами можем подключить стереоисточник, во второй разъем линейный мы можем подключить тоже стереоисточник. На самом деле и вот эта пара линейных разъемов и линейный разъем, который инструментальный для подключения клавишных, как это задумывается производителем, они абсолютно одинаковые. В частности, по своим характеристикам. Просто меняются разъемы. Здесь у нас большие джеки, здесь у нас уже более миниатюрные истории. А что касается переключателя, который находится рядом с линейными входами, это Center Cancel. Такая достаточно интересная функция. По большому счету ее можно назвать задавкой. К первому разъему мы с вами подключаем какое-нибудь устройство, ну, например, мобильный телефон, и ставим с него какую-нибудь композицию с вокалом, которую вы, например, хотите перепеть. Вы просто хотите, немножко потренироваться, скажем, или вы делаете музыкальный стрим, где вы исполняете кавера на те или иные композиции. Включаете ручку, и эта функция за счет специальных фазовых вычитаний как бы убирает вокал из трека, если это хорошо сведенный трек, если это стерео, прекрасно понимаете, о чем я. Хорошая эта функция или нет, я бы сказал, что она хороша там, где она уместна. Это касается каких-то тренировок, это касается каких-то уроков по вокалу лично для себя или, допустим, с своим преподавателем, потому что вот такие вещи пускать куда-то на стрим, скажем прямо, они звучат неподобающе. Потому что все-таки это задавка. А как вы сами прекрасно знаете, задавки звучат не очень. Поэтому стараемся подобные вещи все-таки использовать больше в виде каких-то тренировочных приспособлений, потому что для тренировок, я повторюсь, это может очень быть полезным. Перейдем к следующим разъемам, и это мониторные разъемы, это разъемы на выход. И здесь, наверное, у меня будет небольшая претензия к устройству, потому что, как вы прекрасно знаете, в наших обзорах мы стараемся все-таки подчеркнуть и положительные стороны, и отрицательные стороны, чтобы вы смогли максимальное мнение составить о девайсе. И здесь мы имеем два стереовыхода, которые предназначаются для подключения как громких мониторов, активного мониторинга, так и для подключения наушников. То есть дополнительного разъема для наушников у нас нету. У нас есть всего один регулятор, который отвечает за уровень, за громкость, которая идет и на первый, и на второй мониторный разъем. Почему это плохо? Когда вы работаете одновременно и с громким, и с тихим контролем, очень удобно иметь раздельные ручки. Одна ручка у вас будет регулировать громкость на мониторах, вторая ручка будет регулировать громкость на наушниках. Здесь такого разнесения, к сожалению, не присутствует. И штатно мы провели небольшое исследование на наушниках. Стоит все-таки упомянуть, что при подборе наушников для этого устройства стоит обращать свое внимание на низкоомные модели. Посмотрим на еще один переключатель, который дан рядом с мониторными выходами. Это переключатели прямого аппаратного мониторинга. Вы можете использовать и программный мониторинг, но здесь встроенный аппаратный мониторинг. Что он делает? Когда вы переключаете вот эту ручку в своих наушниках, или в своих громких мониторах, смотря что у вас закоммутировано в мониторный выход, вы слышите сигнал напрямую, который приходит у вас на разъемы по входу, что достаточно удобно. Например, вы подключили клавиши, вы можете играть на своих клавишных, и вы в своих мониторах будете слышать клавиши без какой-либо задержки. Еще один разъем, который достоин нашего внимания, это разъем под запись. Это необычный разъем, то есть это маленький джек, но он не 3, а 4-штырьковый. Сделано это для того, чтобы подключаться к смартфону и уже использовать смартфон во время ваших прямых трансляций. То есть это многоцелевой разъем, он как бы и отдает, и принимает сигнал, что может быть очень полезным на тех же самых музыкальных стримах. Отдельно стоит поговорить про подключение, потому что информации именно по этому устройству достаточно мало. И, допустим, если в промо-материалах фигурируют миниатюрные мобильные устройства, это и устройства на базе iOS и на базе Android, с которыми MoMix может работать. Но про компьютер никто ничего не говорит, хотя в комплекте у нас даже идет такой провод, с одной стороны Type-C, с другой стороны Type-A для подключения этого устройства к компьютеру, и оно может работать с компьютером. И я вам скажу более того, весь сегодняшний ролик мы пишем как раз-таки на компьютер, используем стандартные ASIO-Fall драйверы, и разрешение у нас максимальное, которое только может нам дать
вот эта железка, это 48 кГц на 16 бит. Как вообще это устройство отображается в компьютере? Ну, давайте с вами посмотрим. Например, в Windows оно отображается автоматически, по сути, plug and play, подключаем его, и сразу же мы видим, что его можно выставить как устройство на воспроизведение и устройство на запись. Опять же, если вы стримите, то вы сами прекрасно знаете, как это устройство выставить в OBS. Я думаю, напоминать вам лишний раз не нужно. В ASIO драйверах все выглядит следующим образом. Есть на вход канал, есть канал на выход. Выставляем все в рабочей станции и можем работать. Даже что-то возможно сводить, если вы подключили сюда громкие мониторы и работаете с этой штучкой, ну, как со своей домашней аудиостудии. Давайте посмотрим задержку, потому что вы, возможно, захотите подключить сюда гитару и накинуть какую-нибудь VST-обработку, при этом задержка будет важна. Вот такие значения мы намерили собственноручно в нашей студии. Поговорим отдельно про то, как это устройство можно использовать с мобильными девайсами. Например, тот же самый iPad и GarageBand, который нам производитель рекомендует использовать с MoMix. Достаточно интересная программа, мало того, что она бесплатная, там внутри есть куча различных функций, обработка. Есть прямой мониторинг, уже программный, то есть здесь аппаратный мониторинг при таком подключении нам не нужен будет. Можно подключать какие-нибудь обработки, если вы играете с гитарой. Можно, допустим, накатить какие-нибудь сторонние приложения, которые устанавливаются на iPad и которые уже в себе имеют функционал такого процессора эффекта гитарного и, ну, к примеру, музицировать дома. Возможно, таким образом проводить музыкальные стримы. Если у вас есть друг-клавишник, то пригласить друга-клавишника, подключить его в стереоразъем и делать полноценный микс с музыкой, что достаточно интересно. Наши сегодняшние тесты я предлагаю условно поделить на две части, и в первой мы с вами будем слушать MoMix вместе с различными вариантами микрофонов. До этого наш ролик был записан на петличный микрофон, я напоминаю. Теперь я предлагаю вам послушать конденсаторный широкомембранный микрофон и вот такой ручной динамический катушечный микрофон, с которого я и предлагаю вам начать. Для этого уберем фантомное питание и произведем перекоммутацию. 1, 2, 3, 4, 5. Смотрю по уровням, чтобы не перегрузить. Вот так будет звучать динамический микрофон вместе с этим устройством. Давайте я добавлю еще усиление. Здесь есть такой момент, что когда вы почти что полностью выкручиваете ручку усиления, у вас добавляется достаточно много вот этих децибелов. Это можно услышать, если я буду непрерывно говорить, если я буду крутить ручку. Да, вы слышите вот этот момент, что он там резко увеличивается громкость наша финальная. Так. И в принципе, здесь есть 45 дБ, и для ручного микрофона, как вы слышите, нам этого хватает. Я сейчас не кричу, я говорю спокойным голосом, и вполне себе мы получаем тот уровень, с которым мы можем работать, который мы можем давать на стримы. Вот сделаю усиление чуть-чуть поменьше, примерно так. В общем, я думаю, вы прекрасно услышали, как динамический микрофон звучит с MoMix от Joya. Перейдем на широкомембранный микрофон и подадим обратно фантомное питание. Я надеюсь, что пока мы производили перекоммутации, вы заметили, что огонечек у нас сменился на зеленый. Это значит, что в данный момент фантомка не работает. И сейчас по той же самой логике вот этот огонек снова поменяет свой цвет. 1, 2, 3, 4, 5. Замечательно, меня прекрасно слышно. Огонечек снова стал синим, фантомное питание идет. И сейчас с моим голосом работает широкомембранный конденсаторный микрофон EC-T2. Направленность у нас кардиоидная. Думаю, я могу еще немножко добавить усиления. Ну вот, я думаю, добавлять больше нету смысла, чтобы случайно не уйти в перегрузку. Но, опять же, напоминаю, что, если что, смотрим на огонечек и следим за тем, чтобы он не становился красным. Не буду уходить на петличку и продолжу прямо на нем, чтобы сказать вам о тестах, которые у нас сейчас будут происходить. Мы подключим сюда музыкантов и устроим небольшое подобие такого музыкального стрима, который вы своими ушами прямо сейчас и услышите. Нет, я не буду говорить, что я все готов простить, и обид не помню я. Но ты же знаешь все равно,
что в душе моей темно, если рядом нет тебя. Ночь, ожидание, холод, боль, словно я расколот, я ничего не вижу, сам себя я ненавижу вновь. Слезы ниоткуда в кровь, я кусаю губы, все, что мне сегодня надо, снова быть с тобою рядом. Ночь, что за странная свобода, от заката до восхода, ждать тебя, надеясь вновь. Но день, я прошу тебя, не надо от восхода до заката говорить мне про любовь. Ну а теперь немножко выводов по поводу сегодняшнего устройства. Оно достаточно интересное, но не без минусов. Самые важные и такие значимые для меня косяки, которые я здесь обнаружил, это то, что у нас не имеется раздельного усиления по выходу, ну и то, что усиление для наушников у нас не такое, какое я бы хотел видеть на подобном устройстве. Все-таки, если вы стримите, то это, я думаю, подразумевает использование, как правило, тихого контроля, чтобы у вас на ваш микрофон не попадало особо много мусора с колонок при мониторинге. Во всем остальном действительно очень интересное решение, особенно для каких-то музыкальных стримов. Я бы сказал, что вот в своей нише это чуть ли не самый высокий фаворитный вариант, который вы только можете найти на данный момент. Наверное, здесь не хватает процессора эффектов. Возможно. Но опять же, мы с вами прекрасно понимаем, что если мы сюда ставим процессор эффектов, то цена у нас резко взлетает наверх. Расстроило еще то, что здесь есть недокомплект по проводам. Что я имею в виду? В комплекте, я вам показывал, идет Type-C на Type-A, но я бы с радостью здесь увидел и отдельный провод Type-C на Type-C для подключения к Android, и отдельный провод Type-C на Lightning для подключения к iPad, потому что я специально из дома взял iPad с надеждой на то, что я возьму, поставлю его, подключусь, открою GarageBand и что-нибудь вам продемонстрирую на GarageBand, или, допустим, демо с музыкантами мы бы записали через GarageBand. Если бы был комплектный провод, мы бы это сделали, но, к сожалению, производители такой возможности нам не дали, хотя те же самые TC Helicon свои продукты, Rode те же самые свои продукты комплектуют все необходимые провода, чтобы из коробки вы сразу же могли начать работать. Очень здорово, что даже при работе с мобильными устройствами все необходимое питание у нас идет по USB. То есть нам не нужно использовать активный хаб, с компьютером все идет по USB, и вы можете напрямую, без использования, допустим, пауэрбанка или внешнего дополнительного питания от розетки, подключаться к вашему смартфону, к вашему планшету и получать все необходимое питание для работы MoMix. Друзья, мне будет очень интересно узнать, что именно вы думаете по поводу этого устройства. Напишите в комментариях. Напишите в комментариях, что вы, в принципе, думаете о Joyo, потому что с этим устройством, наверное, работали немногие, по крайней мере, пока что. Но с педальками Joyo, я думаю, вы все прекрасно знакомы. Если даже я как-то подключал их и слушал со своей гитарой, то вы-то уж подавно сталкивались с ними. Напишите в комментариях, что вы думаете вот об этих самых ребятах. Я напоминаю, что это был канал «Давай запишем». Я напоминаю, что здесь мы с вами общаемся на тему про аудио. Подписывайтесь, не забудьте про лайк, если ролик пришелся по душе, ну и комментарии. Ну и, конечно же, на меня лично вы можете подписаться в моих соцсетях. Все ссылки прямо сейчас вы видите на своих экранах. Друзья, ну а я не прощаюсь, а говорю лишь до свидания. До встречи в следующем ролике. Леш, мы тогда, наверное, агрегат, карточку 3000 просто в бок сдвинем, соответственно, чтобы у нас человек ближе к центру был кадр.